Звук вашего микрофона включен. Пожалуйста, кто меня видит, кивните, пожалуйста, головой. Меня слышно? Слышно. Все хорошо, Гульсам Аликовна. Все, спасибо. Все, спасибо большое. Добрый вечер, уважаемая команда. Еще раз всех поздравляю с удачным закрытием месяца. Мы очень хорошо с вами поработали. И сегодня отключите звуки, пожалуйста. И сегодня, в честь того, что мы с вами очень хорошо поработали, мы пригласили нашего вышестоящего наставника квалификации ДТ-5, член клуба миллионеров, член лидерского совета. И вы знаете, когда я уже говорила об Азате, Азат, он не просто певец татарской эстрады, понимаете, кто-то может так его воспринимать. Это человек, настоящий лидер, это человек с большой буквы, который очень четко, правильно дает в работе направления, по которым, вы знаете, очень легко идти. Он понятен в языке, понятен в объяснениях. Мне всегда очень комфортно работать Вот сейчас связь пропадает. Да, вас не слышно. Ну, я продолжу, наверное, сразу.
Да-да, у нее связь плохая, она мне написала, связь Да, плохая. сразу. Все уже понятно. Хайли Кишляев, всем добрый вечер. Добрый вечер, получается, или у кого-то доброй ночи. Рад всех видеть вас. У нас вот здесь 57 со мной, с лидерами менеджеров. Очень рад, что вы зашли в этот Zoom, хоть и поздно. Вчера не смогли, потому что вчера открытие месяца было, плюс еще у нас же ждет новогодняя конвенция. Готовимся, завтра уезжаем в Уфу за 3 дня, чтобы подготовить башкирскую структуру. Короче, работы очень много, поэтому вот из машины сейчас поеду в деревню, нашел время, зашел к вам. Очень рад, что вы сделали 200 PV в том месяце и попали на это обучение, потому что я у вас, как сказать, редко бываю, поэтому хочется и пообщаться, может, у вас какие-то вопросы. Кого-то я еще первый раз вижу, вот здесь мотаю. Если возможности, включите свои видео. С кем-то уже давно знакомы. Как сказать, не новички, можно сказать, старички здесь есть, и новички есть. С вами со всеми познакомимся, поболтаем, да? Кто меня не знает, Азат Фазлыев, как уже Гульсам Маликовна сказала, я и артист, и сетевик. Аллаха шикар, вот 3 года уже сетевик. В феврале будет у меня, как начал заниматься бизнесом, 3 года. До этого уже пользовался продукцией. Мне комфортно, когда мне задают вопрос. Мне уж Маликовна, вы в чате писали, по-моему, там кто-то какие-то вопросы задали. На эти вопросы я отвечу. Какие-то свои фишки дам, что надо сделать в декабре, в январе. Любые свои вопросы не держите в себя, просто скажите, можете даже в чате писать. Не стесняйтесь. Любой может открыть и прямо задать мне вопрос. Вопрос не по продукту, вопрос по бизнесу. По продукту у нас есть продуктовые чаты, на это не будем терять время. Я очень хорошо продаю Биадрон, Defender, Detox, коктейль. Поэтому по этим я могу сказать. И как я продаю, это тоже вам скажу. Про себя немножко хочу сказать. Вот мне Гульсам Маликовна сказала, сейчас я открою чат, да, чтобы конкретно четко на ваши вопросы ответ дать. Вот первый вопрос: с чего начали бизнес и как узнали о компании? Ну, смотрите, кто компанию только что узнал? Есть такие? Есть такие, если можете там в чате писать. И вот я недавно узнали кто-то, да? Я недавно познакомился с компанией, пришел на продукт. Александр, да? Да. Ага, Александр. Вот вам ответ, как я пришел в бизнес. Я также узнал про компанию через жену 3,5 года назад. До этого, оказывается, уже компания 17 лет был на рынке. Я не знал, даже в Корстене здание был, офис был, я не знал. Вот я так же, как все, пришел на бизнес. Нету здесь такого, как сказать, в нашем бизнесе нету артист, директор, не имеет значения, из какой-то профессии сюда пришел, не имеет никакого значения. И артист тоже делает так же, и я подписываю, я тоже продаю, я тоже первые зумы у меня были, у меня тоже первые встречи были. Как я начал, вот вы же знаете, вышестоящая наставник Резуна Эльмна, она провела первую встречу мне в офисе, как у всех. Я пришел, для меня сетевой вообще негатив был, я негативно относился к сетевому, как у всех уж бывает, в окружении не было результата, который работал с сетевым. Были рядом всякие финансовые пирамиды, и вот это все держал 7 месяцев. Я не подписался на бизнес 7 месяцев. Я даже Алсу, знаете Алсу, что раньше меня начала работать, я был против ее и бизнеса. Понимаете, может, у кого-то мужья против. Есть такие? Есть. Есть. Вот есть, понимаете, кто-то не верит, у кого-то мужья. Это как-то все нормально, это пройдет. Это пройдет. Это временное явление. Это все пройдет. Это у всех проходит. Вот мы такие.
Мы любим сначала увидеть результат, достовериться, потом только мы одобрим. Это во всем, во всем, во всем. Вот мы так думаем. Нас подписывает результат всегда. Вот. Мы же не можем вот сказать, вот вы там скажете, например, фото не отправили, да, например, где-то в магазин ходите, фото не отправили, там хотите какое-то платье себе купить и говорите, звоните мужу, вот я такую платье хочу купить, красную, вот здесь вот так, лямка, вот здесь еще что-то, и что мы скажем? Мы ничего не сможем сказать. Покупайте, мы не сможем сказать, потому что мы любим, мы должны увидеть всегда результат, когда у вас будет платье висеть. Понимаете? Когда у вас будет по бизнесу результат по продукту, чтобы мы увидели. И когда у вас чек, кругляшок, чек, вот здесь я заработала. Вот мы на это верим. Нам важна картинка всегда. И вот я также пришел, Ризанальн также подписал меня, как сказать. И у нас в Корсуне такой большой холл, и в одном углу, где окошко стеклянное, я там сел, и мне что сказал Ризанальн? Задала задание. Давай, пиши список, 50 человек, и начинай их звать на бизнес или на продукт. Я также написал, вот как все. Вы все писали список? Все. Вот я также. Я здесь клуб миллионер сейчас сижу, да? Кто-то в квалификации звезда, бриллиант, кто-то у кого-то 200 PV. Я такой же менеджер, как вы. Просто у меня квалификация другая. У меня цели другие. У меня амбиции другие. У меня задачи другие. Но я каждый месяц подписываю и каждый месяц продаю продукт. Нет такого, что лидер большой квалификации что-то не то делает. Или просто, как у нас обычно в традиционном бизнесе, генеральный директор заходит, у него отдельный кабинет, да, и кажется, что генеральный директор все работают, а генеральный отдыхает. Просто дает там задания. И у нас некоторые менеджеры думают, что мы также, мы даем какие-то там задания, конвенцию давай, приходи, давай продавай, давай подписывай людей. Нету. Мы сами говорим вам, да, что надо делать, и сами это делаем. Только в этом случае мы сможем вам дать правильные направления, если только сами будем делать. Только тогда. О чем я хочу сказать? Если вы будете сами знать, сами будете делать эти действия, когда вы подпишете новых людей, тогда у вас с ними будет результат только тогда, если вы сами только это прошли. Если вы это не прошли, вы не сможете им объяснять ничего правильного. Потому что когда я объясняю, сейчас я вам рассказываю, у меня нарисовывается картинка, как это все было, как это все происходит. Я даже вижу, где в офисе я сидел первый раз. Я начал звонить по списку, да, мне отказали. Прикиньте, мне 46 человек отказали первые. 46. Остались 4. Но, как сказать, некоторым я сам отказал, потому что даже не звонил. Но Найлину же надо сказать, что мне отказали. Что-то там звонить не хочется, еще что-то, лень, как-то боюсь, получится у меня нет, подпишутся мне или будут надо мной смеяться, сетевиком назвать, еще что-то. Сосед мне сказал, сосед Булат, у меня в списке был. Я говорю, терять нечего, потому что мы в этом доме уже не жили. Это старый сосед. Я Булат, говорю, вот такой бизнес есть, я знаю, что вам деньги нужны. Давай, я говорю,
к нам в команду. Он говорит, ты что, дурак, что ли, Азат? Уходи оттуда. Сейчас квартиру продашь или кредит возьмешь и туда положишь. Понимаете? Вот это меня взбесило. Я Булату сказал, Булат, смотри, вот кровь из носу, я это все сделаю, но через год ты будешь здесь сам. Ты сам придешь. И через 10 месяцев Булат позвонил Алсу, не мне, Алсу, потому что я же сказал мне, ну, как сказать, я прямо ему сказал, потому что он пришел на бизнес. Все, кто вам отказал, они все придут. И потом еще у меня друг был начальник, ну, он не с первого дня начальником стал, мы вместе дружили, дружим, и он постепенно на моих глазах стал начальником вот, Метротранс, зам генерального директора. И хотел ему позвонить. Я говорю, сейчас, если я ему позвоню, он скажет, если правильно ли я расскажу, он скажет, ты дурак, что ли, Азат? И меня больше не пригласит на банкеты спеть. Метротранс. Я говорю, все, решил за него. Я как-то занял у него 50 тысяч рублей и где-то 2-3 месяца поехал к нему в офис отдать эти долги свои 50 тысяч. И взял с собой, тогда у нас был мармеладки вкусные, и чай взял. И тогда еще были пакеты с оранжевым значком NL Store написано. Может, кто-то попал в эти времена. NL Store. Пакетики были. А я даже не думал, что в голову не пришло, что я же просто Куштяныч беру для него. А там все написано NL Store. Зашел, пакет отдал, пакет тот поднял. Ренат говорит, что, ты в НЛ, что ли? Я говорю, все, кирдык. Да, я в НЛ, я пользуюсь продукцией, вот работаю. А что не говоришь? Я говорю, а что, ты же против будешь все равно. Как только так против? Я уже, говорит, 5 месяцев пользуюсь компанией НЛ продукцией. И каждый месяц покупаю на 25 тысяч рублей 200 PV. У меня жена пользуется, дети пользуются, я сам пользуюсь. А когда-то, когда мне Резональный дал задание, я решил за него, что не будет покупать нашу продукцию и не будет пользоваться нашей продукцией. И еще одну вещь хочу сказать. Почему я это говорю? Потому что нельзя решать за других. Это надо вот. И Маликовна, и все говорят, все вам уже сказали, все наставники, и Резональный, нельзя решать за других. Понимаете? И нельзя решать другим за вас решать. За вас решать вашу жизнь. И такой вариант тоже есть. Понимаете? За других нельзя решать. И за вас не должны решать. Словами, в денежном формате они не будут решать ваши проблемы. Это 100%. Но, чтобы вы не заработали эти деньги, они могут вам помешать. Вот это тоже должны вот в голове у вас все. Прямо вот у вас здесь память, и там одно место оставьте, чтобы и заложите вот эти слова. И в ноябре, смотрите, что мы же говорим, что богатые не покупают нашу продукцию. Ну, миллионеры, миллиардеры, да. У меня есть друзья, у них строительная фирма в Казани, они в Татарстане, наверное, ходят в десятку самых богатых людей Татарстана. У них машины, которые в России 4 штуки, они ездят. Они миллиардеры, они очень богаты, но они простые сами по себе. Они могут себе позволить продукцию, например, детокс за 500 тысяч, там, японскую, там, или за 100 тысяч, или чай попить, там, с Америки могут заказать. Ну, любой. Если у человека деньги есть, может все позволить, да, себе. Но в начале ноября, у меня даже скриншот есть, он мне пишет в WhatsApp. Смотри, Азат, вот у тебя в Инстаграме в сторисах видел Detox. Это что? И Defender. Это что? Я говорю, вот такая продукция. Давай мне 8 Defender'ов и 4 кейса детокса. Миллиардер. Оказывается, им тоже нужна наша продукция. Понимаете? Нельзя решать за других. Это закон нашего бизнеса. Закон.
Не решайте за других. Всем нужны продукции. Но они меня смотрели 2 года в сторисах. 2 года наблюдали. Вот. Как я пришел? Обычно, как все, пришел на бизнес. Также активация, также продавал. Вначале я не умел. Вот, у меня были звонки, 50 человек, 50, 40, наш 47-го я подписал. 47-го я подписал. Это в один день я позвонил всем. В один день, за несколько часов. Не умел, как подписать. Просто есть, знаю, что компания NL от детокса алсу балдеет, немножко вес скинул, есть коктейль, тогда еще биодруна нету. И вот все рассказал. И здесь можно заработать деньги, потому что алсу мне показала чек. А у меня своего чека еще не было. Вот так. Я подписал, 47-го я подписал. Почему 47-го подписал? Я вот 46 человек, вот, которые я звонил, я им благодарен. Понимаете, каждому благодарен, которые мне отказали. Почему? Потому что, как сказать, у меня опыт появился. Я начал разговаривать уже на 47-му звонку. Я уже более-менее начал разговаривать, подписать человека. Это вот каждый день практика. Здесь важна практика. Если вы здесь Zoom послушаете, и у вас нету будет действий практики, ничего не будет. Ничего. Просто вы будете, вот, например, будете учиться на водительские права, но у вас машины нету. Будете учиться на права, а у вас машины нету. А если даже вот машина у вас во дворе стоит, если вы за руль не сядете, вы можете себе сказать, что вы водитель, что вы умеете водить машину. Сможете сказать? Нет. Права, это не означает, что вы водитель. Зайти в Zoom или просто послушать, обучаться, это не означает, что вы сетевик. Сетевик – это когда человек начинает действовать. Обучаться всегда можно. Всю жизнь можно обучаться. Но действие, если неправильно сделать, то результата от этого не будет. Понимаете? Вот это самое главное важное. Действие. И вот молодцы, кто здесь сидит, вы действовали, сделали 200 PV. Кому-то это было тяжело. Я верю. Мне тоже тяжело было 200 PV. У меня тогда было 40 тысяч подписчиков. Понимаете, 40 тысяч подписчиков. У меня никто не покупал продукцию. Никто не покупал продукцию. И когда, даже здесь вопрос есть, и когда человек говорит, я не смог вот один биодрон продавать, у меня руки опустились. За 15 PV руки могут отпускаться? Не должны. Не должны. У нас тоже были трудности. И звезду, когда закрывали, кровь из носа закрывали. И бриллиант, кровь из носа закрывали. И ДТ, ДТ1, ДТ5 тоже вот. Прямо вот так первый месяц закрывали с трудом. Это вот так делается. Не всегда вот легко не будет. Большие деньги легко не придут. Большие деньги. И вот хочу пример вам привести. Мы же артисты, я как уже вам сказал, кто не знает. Мы в эстраде работаем, ну, сколько будет? Где-то вот Алсу вчера было нам 14 лет. Вот Алсу поженились. Ну, где-то 12 лет. 8 лет назад у нас вышла песня. Может, татары знают, Кугашиным Галькаем. Песня вышла. С клипом. Первый наш клип. И прикиньте, и мы давали ТНВ, ТНТВ по каналам, и нас неделю показывали по телевидению. Показывали.
И я сказал всем, все, Алсу, давай выйдем на большие гастроли. На большие гастроли выйдем. Я говорю, народ у нас все показывает, все смотрят телевизор, мы все известные люди. Я говорю, сейчас у нас полные залы будут, все, звезда. Все, неделю показали, звезда. И прикиньте, начали гастрольные туры не с Татарстана, а с Башкирии. Это вообще тупизм с моей стороны. Родились в Татарстане. Есть мой родной район, Атнинский район. У Алсу есть Балтасинский район. Более-менее знают меня в Варском районе. Я оттуда не начал. Начал с Башкирии. И это был ноябрь. Мы арендовали автобус, аппаратуру, ведущих, артистов всех. И поехали туда, в Башкирию, на неделю на гастроли. Первые большие гастроли. Я говорю, тебе вот такая зарплата, вот тебе вот так, вот так, вот так, вот так. И дома был 80 тысяч рублей, которые мы должны были платить за ноябрь. Кредит, ипотека, всем знаком, наверное, ипотека, рассрочка холодильника, автокредит, 80 тысяч рублей. Но на всякий пожарный мы взяли с собой эти деньги. Ну, вдруг что-то случится в дороге, да? Взяли деньги. Первый день концерта. Республика Башкортостан, Туймазинский район, районный центр Кандры. Поехали. Все, аппаратуру все поставили. В зале 12 человек. 12 человек. Все, администратор говорит, ну ничего, это репетишн, это только репетиция, еще вот завтра у вас все хорошо будет. Завтра 18 человек. Прикиньте, а у нас состав был, мы сами на сцене были, 12 человек. И в зале сидят также 12 человек. А я им обещал зарплату, а их это не имеет, не касается. У всех семьи, которые с нами приехали. Я не могу им сказать, вот у меня 12 человек, давай бесплатно. Они должны кормить свою семью. Они приехали зарабатывать деньги. На третий день где-то 20 вот так человек. И прикиньте, вот за эти гастрольные туры мы оставили все свои 80 тысяч рублей и плюс-минус ушли на 80 тысяч рублей. За 6 дней мы оставили 160 тысяч рублей. Минус ушли. Но когда приехали домой, я помню еще даже как Алсу заплакала, когда на кухне сидели, потому что мы, которые должны платить деньги за кредит, это все потратили. Не было денег. Мы были студентами даже тогда. Студентами. И прикиньте, мы не опустили свои руки. Мы же могли сказать себе, давай все прекращаем. Мы не артисты, мы никому не нужны. Все, расходимся, будем в другое направление искать. Мы могли себе сказать, все, конец, не будем работать. Могли? Могли. Мы могли опустить свои руки? Могли? Могли запросто. Запросто. Но мы увидели будущее. И мы сказали, так, что нам не хватает, чтобы мы набрали больше людей в концертном зале. Что не хватает? Так, надо заказать аранжировку дороже, больше опытного человека. Костюмы шить надо у другого человека, чтобы еще лучше было. Концертную программу надо поменять. Надо взять вот такие песни, вот так, вот так. Мы, мы сами начали заниматься собой, заниматься нашим творчеством, чтобы на качество работать. На качество улучшать. И мы знали, что на следующий год, если мы улучшим свое качество, будет больше народа. И на следующий год уже было 50, 60 человек. А на следующий год 100, 120, 150, 200, 250, 300, 400.
А если мы опустили руки, этого не было бы. И когда что-то у вас не получается, вы не должны опускать руки. Вы должны сказать, что я не то делаю, какое свое качество я должен улучшить. Продажа не идет, значит, надо дальше практиковать продажу. Надо попробовать другие, надо изучать, преподнести по-другому. Если кто-то не подписывается, так, это же человек, не знаете его бизнес, это только вы знаете. Кто предлагает, если в магазине человек стоит, если неправильно ваш размер или неправильно вас оденет, вы сможете сказать этому человеку, этот человек купит у вас продукцию? Нету. Вот это правильно оформлять, вы здесь научитесь. Но нельзя просто только опустить руки заранее. Это как концертный сезон. Нельзя опустить руки. Практиковать, петь песни. Петь каждый день. Тогда вы будете с большой командой. Тогда вы будете делать большие объемы. Тогда вы только сможете сказать, вот у меня есть права, я вожу машину. А не сев за руль, вы не сможете сказать этого. Anladınız mı? Из-за какой-то одного биадрона нельзя опускать руки. Это того не стоит. Кто-то отказал, нельзя опускать руки. Самое главное, вы закинули удочку. На сегодняшний день вот это я не люблю. Все начали думать, что НЛ это только Инстаграм. Ошибаетесь. Самое главное, 20 лет – это список. Только вы знаете в окружении своего окружения сильных людей. Другие не знают. А люди, приходящие с Инстаграма, они уже увидели, они уже осознанно, они уже знают про НЛ по вашим сторисам. Вот так пришли. А если вы будете ждать этих людей, в Инстаграме надо работать, надо показать. Может, этот человек придет через год, через 2 года, через полмесяца, через 6 месяцев, а вы будете сидеть на одном месте. Поэтому надо в окружении список обязательно работать. Даже если человек отказал, кто знает, у кого муж рыбак, больших рыб как поймают, как ловят больших рыб? На живца, наверное, на живца. Ну, на живца, ладно. Еще какие варианты? Вот карп. На блесну. Ага. Дальше. Еще дальше. Сразу можно поймать карпа. Сидит долго, ждет, пока не поймает. О, вы так будете долго сидеть. Кот бара. Много-много раз. А потом ловит. Смотрите, что делают. Сначала большую рыбу, чтобы поймать большую рыбу, подкармливают. Понимаете? Подкармливают. Специально готовят еду и кидают, чтобы рыба поближе стала. Подкармливают. Подкармливайте. Когда вы человека касание через Инстаграм, через звонки делаете, вы подкармливаете человека потихоньку. Самое главное, закинули удочку звонком. А уже подкармливаем поближе к себе. Показываем, как вы работаете.
как у вас бизнес, какое у вас настроение, как вы одеваетесь, какие у вас результаты. И вот так вы поймаете рыбу, карп. А у вас в окружении карпов много. У всех. И даже акулы есть. Да, вот, Анжи, правильно пишете. В нашем случае подкармливаем своими. Вы завтра уж куда-то на Волгу не выходите уж, что подкармливать какой-то... Я про людей говорю. Сейчас все пойдут на рыбалку завтра. Надо людей поймать. Таких в окружении. Обязательно звонок. И потом они начинают смотреть, и вы показываете в Инстаграме, показываете корм. Корм. По всем. По продукту, по деньгам, по бизнесу. Все. И тогда вы рыбу поймаете. Только тогда. А Инстаграм, даже много рыб можете поймать сразу. А Инстаграм – это очень хороший инструмент. Очень хороший инструмент. Как сказать, вот, например, я вот Райля Пам, да, у меня напротив сидит, я хочу подписать Райляпу и звоню. Райляпа, вот такой-то бизнес, или выйду там с видеосвязь Райляпа, и с кем я разговариваю? С Райляпой. Но если я эти же слова буду говорить, выходить на Инстаграм, будут меня смотреть где-то 10 человек. Но эти же я слова буду говорить там. Но будут там меня слушать 10 человек, или 2, или 3. Или 2, или 3. Понимаете? Это инструмент для того, чтобы подкармливать больше рыб. Не одну удочку, а несколько закинуть. И плюс сэкономить свое время драгоценное. И когда вы будете заниматься Инстаграмом, или у кого-то еще до сих пор есть страх, как сказать, это все надо убрать. Вы уже прекрасно поняли. Это все надо убрать. Зачем НЛ? Вот. Зачем вам НЛ? Зачем вы сделать 200 PV? Зачем? Как думаете, зачем самолет создали? Зачем машину? Зачем их обновляют? Зачем новые одежды там выпускают? Зачем брендовые одежды? Зачем открывают Турцию? Для чего? Для чего самолет? Чтобы мы смогли, вот этот весь мир, он с каждым днем меняется, чтобы мы тоже менялись с этим, чтобы мы больше увидели, мы сэкономили свое время, летели самолетом, еще что-то, отдыхали, вот это сделали. Для этого нам нужны деньги, для этого надо работать в НЛ, зарабатывать деньги. Ни у кого из нас, кто сидит в этом зуме, никого не остались там наследства богатых. Не оставили? Вот это плохо. Мы бы с вами сейчас 10 часов 22:00 не сидели бы здесь, если бы нам оставили бы богатство. Вот у меня двоюродный есть, у него остались квартиры, несколько с дедушек, а у меня нету. У меня нету. Но на сегодняшний день, это я не хвалюсь, мы больше зарабатываем. Почему? Кто-то кому-то просто так дается, а кто здесь сидит, вам ничего не давал просто так в своей жизни. Никогда. И вы это должны понять.
и не ждать кого-то. Вы не сидели бы здесь в зуме, я бы не сидел. Нам надо своим трудом сделать. А фотик вот так нам. Это вкуснее. Когда сам зарабатываешь и когда сам на свои заработанные деньги что-то покупаешь. А когда большие деньги тебе там откуда-то пришли, а там уже нету такого. Не будет кайфа, потому что это ты не видел, как ты это заработал. Ты не будешь кайфовать от этого. Ты не сможешь, как это заработанные деньги. Да, халяль акша. Вот когда человек мне говорит, мне иногда говорят, не балуй своих детей. Смотрите, я не балую своих детей. Они знают, как мы заработали эти деньги. Если бы мы были, если мы были богатые миллионеры, какие-то миллиардеры, когда они только родились, да, они могут избаловаться. Правильно? Потому что они будут расти на этом. Уже все готово у них будет. На этом растут. А когда уже дети осознанные, когда уже они, как сказать, как они родились не то время, когда ты был не богатым, они увидели, как нехватка денег, и они, когда хоть вы им будете покупать Mercedes, BMW, квартиру какую-то, они не будут избалованы. Не будут избалованы. И когда вот у нас двое мальчиков же, они шустрые мальчики. И когда мы покупаем вещи, когда они или футболку, или что-то, штаны оставляют в зале на полу, я просто их обратно говорю им, смотри, вот улам, вот эти штаны мы купили за те деньги, которые с мамой сидели в зуме целыми днями, которые были в офисе, которые рекламировали. Ты же видишь, как мы работаем? Да, вижу. Извини, пожалуйста, уважай наше дело. Один раз это было, и больше не оставили. Если мы научим их уважать нашу работу, то они никогда не будут избалованы. Но я не хочу, чтобы мои дети... у нас есть вот Минайт Кеннебармикам, здесь в этой группе я сказал когда-нибудь или нет, но если что, повторюсь. У нас есть красный пакет такой большой в шкафу. И я это специально храню, когда вот алла-берса, когда мы будем дедушками уже, бабушками, да, когда будут внучки, они будут спрашивать, как вот у вас, как вы вот начали жизнь? Я им покажу вот этот пакет. И там все видно. Там наша жизнь до НЛ. Все видно. Там рассрочка холодильника, там 2 ипотеки, там автокредит машины. Все наши долги. Вот мы так жили. А я не хочу, чтобы мои дети так жили. Да, я буду покупать им квартиру. Потому что я не хочу так, чтобы они жили. Я хочу, чтобы они кайфовали. Я хочу, чтобы сами мы даже кайфовали. И здесь нету такого ограничения в возрасте. Например, мне 50 лет, я уже все, конец. Не надо себе такое ставить. И человек может жить 70 лет, но, как сказать, ничего в этой жизни не видел. До 70 жил, ничего не видел. А может человек на бизнес прийти и действовать, и да, за 4 года может увидеть то, что тот человек, который до 70 жил, вот этого может увидеть. Еще лучше. За маленький срок мы можем поменять свою жизнь. Мы реально работаем, мы очень гордимся своей структурой. С нашими лидерами, Гульсым Маликовной, они с первых дней. Первые дни у нас были очень тяжелые, потому что в окружении не было сетевиков,
Многие не знали про НЛ. Нас бомбили с разных сторон. Негативы, еще что-то. Но они с нами были. Эти наши, вот, как сказать, мы их очень сильно уважаем. Мы вместе вышли из этой ситуации. И если у вас кто-то в окружении знает про НЛ, значит, мы продавливали рынок правильно. Понимаете? Продавливаем рынок. А если человек не знает, значит, надо продавливать свое окружение, чтобы больше знали. Надо работать, чтобы больше знали в вашем окружении про компанию, про вас. И вы, каждый, кто здесь сидит, это ваш бизнес. Это не мой бизнес. С вашего ID-номера начинается ваш бизнес. И вы ответственны за это. И этот ID-номер 007 останется после нас даже. После нас. И это можно передать наследству. У нас есть такие законы в нашей компании. Понимаете, даже такое придумали. Аллах шикр. Поэтому цели, задачи, ваши цели, задачи, что, для чего вы пришли, надо понять, для чего вам НЛ. Пишите вот список, что до НЛ как было, во время НЛ что есть у вас. Хоть даже 10 тысяч плюс в ваши карманы каждый месяц, это уже плюс. Но я думаю, что вы за 10 тысяч не пришли сюда. За большими деньгами. Или ничего не надо? Надо? Надо, вот Чулпан говорит, надо. Зиля тоже говорит, потому что она поехала в Новосибирск, она уже все увидела своими глазами. Зульфия Апай тоже. Все. У вас есть кейс, как Маликовна поменяла свою жизнь. Она, как сказать, обычный человек с каждым годом, как сказать, минус должен идти, да? Мы же все равно стареем, да? А наши НЛщики наоборот. Наоборот. Вся проблема, вся старость, вся нервная система, в семье отношения, с мужем ссоры, все проблемы вот из-за этого. Из-за денег. Когда денег будет хватать, ссор никогда не будет в семье. Вы думаете, что у нас споров не было? Раньше было, мы тоже нормальные люди. У нас тоже были споры, когда не хватало денег. Потому что нервы уже все на пределе, не можешь где взять деньги, а надо сделать. А на сегодняшний день тю. Хватает, знаете, мы очень редко можем спорить. Я вот это понял, когда мы пришли в НЛ. Я сейчас вам не говорю слова, чьи-то слова. У меня есть картинка до НЛ. Сейчас во время НЛ, что у меня было. Я был, ну как сказать, горячим человеком я раньше был. Я сейчас успокоился. Потому что все проблемы решены. Другие задачи есть. Все нервы, все болезни от этого. Нехватка денег. Или жить всю жизнь вот так, или жить оставшуюся жизнь и, как сказать, больше жизни. И думать о своем здоровье. Сохранить свое здоровье.
сохранить отношения в семье, сохранить все. И вы, каждый человек, мы, каждый человек, мы будем показать своим детям будущее. На нас они будут смотреть. Это как ясында нәрсе күрә, шуны чыгачак. Что они увидят, как будут дети расти в семье, в каких отношениях. У них в дальнейшем такие же отношения будут. А если они увидят свою маму пробивную, которая хочет это что-то сделать, или папу, который хочет изменить их жизнь, который заботится детьми, чтобы у них было. Понимаете? Они таким же, они станут пробивными. Они другим вырастут. Я вот смотрю своих детей, да, Нелли, они другие были. Другие. Энельга Кильяш в Нелли, когда мы начали работать, они стали совсем другими. Потому что они слушают зумы. Они зумы слушают. И они задают такие вопросы иногда. Но они смеются, конечно, когда я на русском зум веду. Потому что у нас старший сын очень хорошо знает русский язык. Да, папа, повезло твоим менеджерам, ты прибирал меня. Потому что меня это вообще, знаете, раньше я комплексовал, это свой русский язык, да? Очень сильно комплексовал. Мне сейчас по барабану. Человек может знать 10 языков, но в это же время может жить в долгах. А человек может знать один язык, но без долгов. Вот меня же Александр сейчас понимает. А когда вот я уже 3 года, да, вот работаю, разговариваю на русском, а в первые годы с в первые годы вообще бы Comedy Club. Ну, что я сделал? Я начал читать каждый день 5 страниц. Не татарскую, а русскую. Чтобы вот победить свой комплекс. 5 страниц. Вот реально каждый день читал. Даже Алексей Чурсин мне подарил книги. Почему я это сделал? Потому что начали появляться русскоязычные. Потому что мы хотели открыть другие страны. Мы хотели другие национальности выйти. Мы не хотим на одном месте сидеть. Вот сейчас Ингушетия, вот Александр, Виктория, Екатеринбург, Пенза, Пермь. Надо будет, на турецком будем учиться. Турецкому. Это же все возможно. Почему я вот сейчас разговариваю? Потому что практика. Вчера я вел Zoom на русском. Позавчера я вел Zoom на русском. Сегодня тоже. И завтра на русском. Раньше я думал, на татарский им переводил. А вы знаете, сейчас как и не мог видеть картинку. А сейчас я на русском разговариваю и, знаете, свободно. Хоть неправильно, но свободно. И когда вы будете подписать, звонить человеку, постоянно вот это все практиковать, у вас будет это уже в дальнейшем свободно. Работа в Инстаграме у вас будет свободно. Это как утром просыпаться и стакан воды. Вот так у вас будет. Привычкой будет уже в Инстаграме работать. Вы никогда не будете себя. Но это надо, вот это, как сказать, выйти надо из этой ситуации. Выйти надо. Нерешаемых проблем не бывает. Нерешаемых проблем не бывает. Есть проблемы. И сперва наш бизнес – это бизнес-отношений. Бизнес-отношений. Я бы мог сегодня, вот мне сказали, вот в деревню поехать, бабушку привезти. Но до этого не был запланирован этого. Но я обещал, я уважаю эту структуру, я уважаю Маликовну, я уважаю всех наставников и всех менеджеров, которые к нам пришли на бизнес. Меня не волнует, хоть 12 ночи я выйду на связь. Я лучше не буду спать, но отношения
я не буду портить никогда. Это бизнес-отношения. Понимаете? Шумакра вот надо вот с душой. С душой. Здесь надо кайфовать. Вот будете кайфовать, вот реально вы сказать, будете кайфовать, это как на сцене песни петь. Если ты не будешь, если ты не знаешь смысл песни, если не знаешь, вот, например, там про войну песня, если выйдешь вот так, понимаете, это совсем другом будет. А если ты будешь понимать, что за песня, и будешь через свою душу это петь, кто будет в зале сидеть, у них будет мурашка. И у тебя будет мурашка. А если ты только видишь, ну ладно, спою, сказали же, вот Азат же сказал вот так сделать. Ладно, сделаешь, пусть успокоится. Если вот так будет, то вы свою энергетику не отдадите людям. Они не почувствуют вашу душу. Вы же любите своих детей? Любите. Еще как. Вот я очень сильно люблю. Дочка вообще у меня сейчас. Это все, это мотиватор. Это все. Я без нее не могу. Это меня движет в бизнесе. Это все. Понимаете? Вот так, вот вы как любите своих детей, свою семью. Вот вы должны понять, для них вы здесь и действуете. Полюбите наш бизнес также. И по-другому повернется вам бизнес. Меня слышно, да? Ребят, все нормально. Все нормально? Вот все. Да-да. Я другие куда-то ушел, извиняюсь. Но вот я такой эмоциональный. Я люблю примерами. Можно задавать вопросы, Азат? Да, Маликовна. Пока у меня есть связь. Ага, Зиля, пожалуйста, у тебя был вопрос очень такой свой, личный. Задай, пожалуйста, Азату, потому что, я знаю, что Азат ответит на этот вопрос. Больная тема уж у меня. Как быстро закрыть бриллианта, и чтобы мои люди быстро закрыли. Вот сейчас я, например, звезду закрывала год, да, ведь? А сейчас я вижу, что быстро закрывают звезду. Вот здесь у меня тоже, люди, да, вот эти вот мои менеджеры, мои дорогие менеджеры, вот мы с ними движемся теперь. То есть я хочу закрыть бриллианта, а они, естественно, звезду. Без этого никак, мы в одной упряжке. Вот как это нам сделать? Как вам быстро закрыть бриллиант? Не бриллиант, а им и звезду. Звезду. Ну, интересный вопрос. Можно, как сказать, можно понять, как сказать, по-разному. Как им закрыть звезду? Я вам могу рассказать там по действиям, да, как это сделать. Прямо эфир выйти, там, еще подписать людей в список, да. Вот этот человек на 200 пиве, вот это с этим на мастер работать. Но самое правильное будет до действий, вот этих действий, решения, принятые решения. Их. Зиля, не твоя решение. Вот каждый здесь сидит, вы должны понять, вот почему я вам вот рассказал. Вот это все. Почему? Почему вы любите своих детей? Задавайте себе вопрос. Можете ответить? Как вы хотите, чтобы ваши дети жили? Ответьте себе вот сейчас. Вот давай вот, Шулпан. Как ты хочешь, чтобы твои дети жили? Или кто-то... Я скажу, например, вот я пришла бы на... Я, например, работала в 20 тысяч. У меня и то, которое 10 тысяч я получала, 10 тысяч они у меня на
ну вот уже недополучала. И я пришла сюда именно вот то, что ты сейчас сегодня проговорил, действительно меня вот это и зацепило. Вот это вот люди должны понимать, зачем-то ты приходишь. Я пришла сюда на самом деле ради детей, чтобы то, что мы не споря, родители, спасибо, что дали то, что дали, да, то есть образование, да. что я им благодарна. Но в любом случае, да, то, что я прошла, например, своим трудом, я не хочу, чтобы мои дети этим трудом проходили. То есть у них не было квартиры во время, когда они поедут учиться, скитались по квартирам, по общежитиям. Вот тоже, да, вот цель у меня, чтобы у них было жилье. Первая первоначальная цель, чтобы детям. Все это правильно. Вот это вот на самом деле каждый должен понять. Зиля, вот так и закрываются большие квалификации. Какой вам ответ нужен? Все инструменты вы сами все знаете? А зачем вам НЛ, этого не знаете. Я каждый день просыпаюсь и всегда говорю спасибо за НЛ. Каждый день. Аллаха шикр за НЛ. Also говорю спасибо, что она меня тогда не слушалась и все равно осталась на своем, что работала. Мы же, мужчины, должны все, жены нас слушаться, но иногда и жены правильно говорят. Но они всегда правильно говорят, я ничего не говорю. Да, лучше сказать, чтобы они всегда правильно говорят, но делать по-своему. Смотри, зачем? Вот мысли на китае знаю. Каждый день просыпаюсь, говорю спасибо за то, что и вспоминаю прошлое. Если человек забывает свое прошлое, будущего не будет. Если забывает свое прошлое, будущего не будет. Потому что мы отталкиваемся от прошлого. Смотрим на прошлое, что у нас было. Вот так мы жили, вот так у нас одевались, вот так у нас дети рождались, вот общаги жили. Я не хочу туда. Я отталкиваюсь. Вспоминаю, отталкиваюсь. А когда мы это не вспоминаем и не задаем каждый день себе, зачем я пришла сюда, то не будет звезды. Это как папу, маму забыть. Это получается, на работу уходишь и забываешь свою семью. В НЛ пришел, ночью поспал, сейчас все замотивируются, к утру уже забыли про своих детей. Зачем ты здесь? Понимаете? Вы должны вспомнять, вот как вы своих детей любите. Вы же каждый день любите. Не один раз там в месяц, а каждый день любите своих детей. Каждый день. Вот так же надо вспоминать вот каждый день. Когда вы будете обнимать своих детей, вспоминайте, что вы для них. А для них стоит и на час раньше вставать, за час, на час, как сказать, меньше спать, зайти в Zoom и позвонить кому-то. И закрывать звезду, и закрывать бриллиант, ДТ. Бриллиант, звезду закрыть можно за месяц. Если есть мотивация внутри, толчок есть, а можно закрыть и за год. Но действие ничего не поменяется, те же действия. Те же здесь, те же звонки, это все. Просто 10 человек, звонок 10 человекам, вы будете звонить целый год. Вот и все. А жизнь, вот мне будет в январе, 5 января,
34. Да? 34. Хоть я буду в НЛ работать или не буду работать в НЛ, это у меня и 35 придет, и 36, и 37. Но я не хочу уже в 40 свою жизнь, там, до 40, например, платить ипотеку. Или до 40 построить свой дом. Я не хочу. Я хочу... вот у нас в Салсу, сразу скажу, я не хвалюсь, просто я рассказываю, как у нас было. У нас вот мы с Салсу сошлись вот так, у нас планы одинаковые всегда. У нас план был, когда мы поженились, купить общагу. Общагу купили. Потом у нас цель был купить ипотеку социальную. И Новый год, 13 января, день рождения нашего сына, нам дали ипотеку однокомнатную на 22 года. Прикиньте, на 22. У меня цель был, чтобы до 35 квартира трехкомнатная, дом, машина. Задача у меня была. Это вот всегда вот здесь был у меня. Но мы на это действовали просто и все. Задачу поставили, действовали. Решите вот зачем, куда, когда. Не думать там, вот я хочу, чтобы у меня дети жили очень хорошо. Так можно думать, до 80 можно думать. Вообще и останется и детям все это. И ипотека можно оставить детям. Наследством. Вот у меня так бы получилось бы. 55 бы закрыл ипотеку социальную, однокомнатную. Потом 55 еще взял бы трехкомнатную ипотеку. Аллам сақласын, мог бы еще оставить наследством ипотеку. Вот, уларымыз, от меня вам подарок, платите ипотеку. Кайфуйте. У меня же цель была, чтобы мои дети кайфовали. Вот ипотека вам, кайфуйте. Надо просто вот, как сказать, да, легко, когда просто свободно думаешь, ни о чем. Легко же вот, ни о чем не думать. Очень легко жить. А просто когда думаешь, уже надо действовать. Я не хочу никого обижать, я просто сам в найме работал. Когда мы в найм работаем, смотрите, вот когда Сбербанк входим, там есть кассирша сидит. Она вот так печатает. Быстро, даже не смотрит на нас. Без ошибок. Печатает, печатает. Печатает. Она, когда пришла первый раз на это место, она печатала вот так, искала буквы. Со временем она начала печатать вот так. Кто-то из вас сейчас печатает вот так, ищет. А кто-то из ваших лидеров, например, Маликин, уже печатает вот так. А если вот человек каждый день в банке работает и печатает вот так, ему надо думать о чем-то? Нет. Потому что у нее каждый день задача печатать. Думать ничего не надо. От этого зарплата не повысится. И когда мы вот так постоянно годами вот это так делаем, на одном же тоже месте работаем, это у всех, это у меня также было, потому что я работал преподавателем. Также урок, я знаю, что вот Луиза Фирдусовна здесь преподаватель, например, учитель 1 класса. На следующий год приходит новый 1 класс. Те же темы дает. На следующий год просто класс меняется, дети меняются. Мозги-то те же остаются. Ничего думать не надо. Уже наизусть знаешь, наизусть. Думать надо мне? Не надо мне. 9 класс, если я начну учить, то мне понадобится немножко думать уже по-другому. И когда в найм работаем, мы не думаем, мы не можем мечтать за 40 тысяч рублей, еще что-то какое-то, да, взлететь куда-то. Нету. И мозг начинает, вот планка не может выйти из этой планки. Начинает думать одинаково. Одинаково.
А вам надо открыть глаза. Глаза, кого вы приглашаете в найм работать где-то. Открывайте человеку глаза. Как может жить человек? Как может человек поменяться? Как может поменять? Как вы меняетесь? Как вы меняетесь? Открывать глаза. Мы не виноваты. Кто в найм работает, мы не виноваты, что у нас так здесь. Мы не виноваты. Это просто вот на одном месте сидеть, и все, вот так появляется. А здесь мозги должны думать по-другому. Здесь мозги еще как работают. Вот сегодня сидели 4 часа, на час зашли на Zoom, Башкирской конвенции, 4 часа сидели. Вот там работают мозги. Вы еще не знаете, какие у нас вот с лидерами, какие у нас задачи с лидерами. Провести конвенции, еще со структурой работать, еще подписать, продавать. Вот там мозги работают. Туда надо. У нас есть чат бриллиантов, отдельный чат бриллиантов. Вам надо попасть туда. Там вообще скучно не будет там. И еще есть чат тяжелый. Стремиться надо. Есть у нас чат для звезд. Там другие уже задачи, другие обучения. Вам надо попасть туда. Вам надо класс менять. Не в первом классе сидеть, а класс менять. Выше, выше, выше. Если человек в первый класс заходит и учится там в первом классе 9 лет, этот человек не сможет знать 9 класс. Поэтому в школе 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 вот так идет. А некоторые хотят с первого класса прыгнуть в 11 класс. Миним Малайда хочет, Ильяс. Также учиться. Я говорю, Улам, ну не получается. Понимаете? Вот здесь также зла. Многие жалеют себя. Не жалейте себя. Вообще не жалеем. Вот 2-3 ложимся спать, в 7 встаем, потому что в школу надо. Узимать уголь на малайдарға. Аларны везу в школу. Понимаете? Не жалейте себя. Просто вот когда почувствуете вот это все, вы будете просто кайфовать. Когда вы начнете зарабатывать хорошие деньги, они не хватают никогда, не хватают. И миллион не хватит, и 2 миллиона, и 3 миллиона не хватает. Но жизнь по-другому меняется. Просто становится кайф. Даже начинайте видеть деревья. А когда деньги нужны, вообще не видишь ничего. Потому что думаешь, как мне это найти, как мне это найти, как мне это найти. И все. Начинаешь по-другому смотреть на мир. Вот у меня есть вот Шундейвер. Вот если у меня мама жива была бы, я бы сейчас ей показал бы вот мир полностью. Понимаете? Мир полностью. Есть возможность, есть что-то, есть все. Понимаете? Иногда думаешь, почему она раньше не вышла бы? Вот у меня безга вот в Казани. Вот почему Наилевна раньше не подписала нас? Вы поймите еще, вот как вот вопрос же был, как вы пришли в бизнес. Я не знала Наилевну. Когда мы на лифте первые конвенции в Казани, Маликовна там была, по-моему, 100 человек, на Павлюхина, Дом дружбы народов. Алсу меня пригласила спеть одну песню. Я, короче, в лифт зашел, Резда Наильевна зашла. А это мой, как сказать, враг номер 1 в то время. Враг номер 1. Потому что она подписала мою жену какую-то секту. Понимаете? Враг номер 1. И мы зашли, Резда Наильевна, я не смотрел на ее глаза. Резда Наильевна.
Я не смотрел на ее глаза. Я думал, что это секта. Сейчас меня зомбирует, и все, я тоже туда пойду. Вот такие у меня были. Понимаете? Оказывается, она нормальный человек. С ним можно даже поговорить. Вот ошибки какие бывают. И мы же поверили, нам еще труднее было. Мы же поверили вообще незнакомому человеку, мы отдали свое заработанное имя на эстраде. Вот наше имя. Или пан, или пропан. Отдали свое имя. А вам чего бояться? Закрыть квалификации. Вам от чего бояться-то? Вы же пришли кому-то, вы же этого человека знаете. Вы же этого человека знаете. От чего бояться-то, я не знаю. Был бы незнакомый человек, можно было бояться. Знаете, доверьтесь наставникам, доверьтесь нам, доверьтесь компанию, и все будет, как в песне, все будет хорошо. Вот все. Маликовна? Девочки, вопросы есть еще? Да-да, у меня интернет вообще очень плохой сегодня. Вопросы есть еще, девочки? У кого есть вопросы, ребята? Давайте. Потом мы завершим. Да, пока есть такая возможность. Александр, у тебя есть еще какие-нибудь вопросы? Да, Азат, скажи, Я вот пожалуйста, что хочу... Ага, Александр, да? были ли у вас сомнения и страхи, и есть ли сейчас? Александр не услышал последние слова. Были ли у вас сомнения и страхи, и есть ли сейчас они у вас? Так. Сейчас, наверное, нет. Я уже забронирован. У меня бронь полностью, металлический бронь. И вообще никаких страхов. Вот представьте, вот, никаких страхов. Какие страхи могут быть? Вначале было, да. Иногда очень больно было. Иногда, как сказать, и споры вышли из-за этого. Потому что, прикиньте, вот сколько лет на эстраде, и как своим трудом, сколько денег вложил, чтобы заработать это имя. И когда ты это имя даешь сетевой, незнакомцу, использовать это имя. И прикиньте, если там не получится в сетевом, а если наши, как сказать, зрители сетевикам не будут ходить на концерты, куда я пойду дальше работать? Куда я пойду дальше работать, если все отпишутся от меня? Вот этот страх был, да. Поэтому я 7 месяцев сразу не подключился на бизнес. Это не страх, это у всех есть, это не страх. Вот этот вопрос хочу сразу сказать, это не страх, это защита себя. Мы защищаем себя, потому что у нас семья, нам кормить надо. Когда что-то новое получаем, нам страшно. Если первый день сейчас будете преподавать, тоже страшно в класс зайти. Получится, у меня нету. Вот такие страхи были. А сейчас уже нету. Нет. Какой у нас с такой командой? От чего? С такой командой? Это команда в компании, которой все знают. Маликовна, Луиза Фердосовна, другие вот соседние структуры наши, да? Кызлар, вот они. Мы с ними все сделаем. И почему в нашей структуре такой большой рост? Потому что мы как семья работаем. Как семья. Когда вот
бывает же, кто-то вот с мужем вот стычки же бывают, с женой же стычки, да? Если в этот момент не сядешь и не будешь слушать и эту сторону, этот вопрос останется нерешенным. Понимаете? Можно дальше продолжать. Вот в нашей семье нету такого. Мы слушаем и эту сторону, и поэтому общий потом решаем. И мы относимся к каждому с уважением. И менеджеры, и лидеры. Мы очень сильно гордимся. Ваши наставники, это, как сказать, это вот танки, вот реально там танки. Если за ними пойдете, вы не пропадете, это 100%. Но в бизнесе бывает, в бизнесе не должны быть личные отношения. В бизнесе это бизнес-отношения. Вот это с личным отношением, где-то мы можем сказать немножко строго, где-то еще как-то, но это бизнес-отношения. Это, как сказать, это только бизнесу касается. Это не означает, что мы не хотим что-то или в личку сказать. Это не так. Когда человек вам что-то говорит, когда вас наставник вам пишет всегда или спрашивает, давай вот так сделать, давай вот так сделать, этому надо радоваться. Этому надо радоваться. Значит, наставник видит вас, ваше будущее, заинтересован вами. А если не пишет, когда не пиши мне доверять, если скажете, ну, извините, пожалуйста, вы сами отказываетесь от такого наставника. Если у наставника времени хватает, сами пишите. Вас много. Все, Маликовна, если вопросов нету. Все, спасибо тебе, Азат, спасибо большое за сегодняшний Zoom, за встречу с моей командой, за ответы на вопросы. Скажу спасибо всем участницам, участникам нашего Zoom, и сегодня на этом прощаемся. Всем спасибо.